Вот что было. Жила на земле бедная женщина. Было у нее четверо детей. Не слушались дети матери. Бегали, играли на снегу с утра до вечера. Вернуться к себе в чум. Целые сугробы снега на пимах натащат. А мать убирай. Одежу промочит, а мать суши. Трудно было матери. Вот один раз летом ловила мать рыбу на реке. Тяжело ей было, а дети ей не помогали. От жизни такой, от работы тяжелой, заболела мать. Лежит она в чуме, детей зовет, просит. Детки, воды мне дайте. Пересохло у меня горло. Принесите мне водички. Ни один, ни два раза просила мать. Не идут дети за водой. Старший говорит. Я без пимов. Другой говорит. Я без шапки. Третий говорит. Я без одежды. А четвертый и совсем не отвечает. Сказала тогда мать. Близко от нас река. И без одежды можно за водой сходить. Пересохло у меня во рту. Пить хочу. Засмеялись дети, из чума выбежали. Долго играли, в чум к матери не заглядывали. Наконец захотел старший есть. Заглянул в чум. Смотрит он. А мать посреди чума стоит. Стоит и малицу надевает. И вдруг малица перьями покрылась. Берет мать доску, на которой шкуры скоблят. И доска-то хвостом птичьим становится. Наперсток железный клювом ей стал. Вместо рук крылья выросли. Обернулась мать птицы и вылетела из чума. Тут побежали дети за матерью, кричат ей. Мама, мы тебе водички принесли. Ку-ку. Ку-ку. Поздно! Поздно! Теперь озерные воды передо мной. К вольным водам лечу я. Бегут дети за матерью, зовут ее. Ковшик с водой ей протягивают. Меньшой сынок кричит. Вернись домой! Попей, мама! Ку-ку! Ку-ку! Поздно, сынок, не вернусь я. Так бежали за матерью дети много дней и ночей, по камням, по болотам, по кочкам. Ноги себе в кровь изранили, где пробегут, там красный след останется. Навсегда бросила детей мать кукушка, и с тех пор не вьет себе кукушка гнезда, не растит сама своих детей. А по тундре с той самой поры красный мух стелится. Ой, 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 ой